Всем привет! Сегодня будем делать трофи, модель Chevrolet Blazer K5 на основе дешевых мостов от VPL с AliExpress. Я давно хотел погрузиться в мир трофи-моделизма, но хорошие модели 10-го масштаба стоят, как по мне, неприлично много. Потом я хотел напечатать модель на 3D принтере полностью, но прочности пластика для трансмиссии оказалось явно недостаточно. Как-то раз, листая ленту подборок AliExpress, мне попалась какая-то модель VPL в 14-м масштабе, которая стоила вполне разумных денег, но посмотрев пару обзоров и поняв, что покупая модель, сразу нужно менять большую часть деталей, я решил собирать ее сразу сам. Тем более на модели VPL куча запчастей и тюнинга. Мои мосты с металлическими шестернями на втулках, что я считаю лучшее соотношение цены и надежности, обошлись мне всего в 700 рублей. Итак, с мостами разобрались, идем дальше. Нам понадобится какая-нибудь прочная рама, я взял алюминиевый профиль с Leroy, 100 рублей. На AliExpress как-то заказывал коллекторный моторчик 370 класса с якобы неодимовым магнитами, он оказался довольно мощным и прожорливым для своего размера. 200 рублей. Первично понижать его обороты будет напечатанный планетарный редуктор с передаточным числом 4:1. Также нам потребуется какой-нибудь сервопривод для руления моделью, думаю, хватит из G90. 100 рублей. Для передачи крутящего момента нужны карданные привода, я взял карданные шарниры, которые заказывал ранее для другой модели, 300 рублей. Для питания всего этого нужен регулятор для коллекторного мотора 400 рублей и аккумулятор 400 рублей и, конечно, аппаратура радиоуправления 1200 рублей.